Ну и чтобы утвердиться в своей версии насчет неисправности, также опять попробуем завести. Полностью скинул ремень привода кондиционера. Так что сейчас пробуем. Ну что скажу, как бабка пошептала, четко определил. Косяк именно там. Посторонних звуков нету. Все нормально. Ну, в подшипничке каюк на шкиву кондиционера на электромуфте. Ну что, придется делать. Так что делайте. Все можно найти, сделать. Я в смысле неисправности можно найти при желании. Кому видео будет полезно, ставьте лайки.